Дорогие друзья, с вами Зуно и сегодня я буду играть в игру под названием Warface. Да, ну я тут немножко приболел, ну, поэтому у меня такой голос, и немножко нос забитый, гору прибаливает, поэтому я не буду громко говорить. Ну вот я захожу, собственно, в Warface. Надеюсь, что этот бой будет удачным. Эти бои. Я буду играть на пистолетах. Ну, это я сейчас зашел на Альфа. На Альфа у меня, у меня маленький аккаунт. Фигня. У меня большой аккаунт находится на Чарли. Также здесь есть мой друг Кирилл. Поздоровайся. Всем привет! Ну, сейчас вот я буду играть. Жду, когда все загрузится. Ну, это... Всякие фотки, это всякие программки. Где загрузка? Видите, минут 16-17 минут, минуты и примерно 20 секунд мы потратим на вход. Ну, тем более, время еще идет. Чуть-чуть потише сделаем. Музыку. И будем ждать. Ну, вот, заходим и сейчас мы будем играть на пистолетных боях. Ну, вот у меня Штайр. Давайте посмотрим его на полигоне. Вот он. Таким вот он с глушителем. Вот сейчас я сниму покажу без сглушителя каким. Ну, мне кажется, с глушителем он лучше себя ведет. Поэтому я всегда бегаю с глушителем. Вот. Сейчас попробуем подать. Ну ладно. Пробуем подальше от бедра. Ну, вот. Далека. Сейчас магазина. Да, все, все магазина хватило. Ну ладно. Перейдем к самому интересному. Сейчас мы, блин, сейчас мы будем играть в игру на пистолетах. Давайте возьмем ангарчик. Готов. Ну, да, вот так вот мы будем вот такими например, вот, командами играть. Сейчас мы им напишем, чтобы они... Блин. Ладно, все, начинается. Вот в каким команды у меня в команде самое большое звание. Да, кстати, скоро будут выходить еще всякие прикольные видюшки, которые э, будут вести Кирилл Перепёлкин. Ну вот, это я, например, будет где-то в следующем году, Ну и не так. Ну он просто готовится сейчас. У него много дел, учеба превыше всего. Ну поэтому мы сейчас вот начинаем, все еще загрузки идет. Скажите, почему вот видите, как я быстро двигаю мышкой? Скажите, зачем я поставил такую скорость? Но она здесь скорость такая, на самом деле она не такая. Как зайду в игру, я вам покажу, то, что она не такая, она маленькая намного меньше, потому что я с большой скоростью бегаю с таким пистолетом, как ГЛОК или другие. Ну, тут есть, сдаю К5. Ну ладно, побежали. Я еще буду отрабатывать прикладиком. Так, ой-йо-йо-йо-йо-йо. Йо йо, йо, йо йо э э э, братис. Ой-! У нас со спины меня с дигла. Убил. Ну, не с дигу, дигу, конечно, помощнее, чем стайер. Первая шишечка. Ох. Ну, видите, тут все с кольтами. Тут мобики, понимаете, им вначале выдаются там кольты. И поэтому у них урона много больше. Ну, это уже чисто я его забрал. Ну, не Нет, это Кирилл не за беззарядки. Ладно, попробуем без глушителя. Да как он себя покажет? Не знаю. Ну, тоже нормально. Ну, Дигу все равно ее Давайте попробуем другую технику. Она будет прицельной. Вот в одном из видео Элис показывал, что вот наверху очень хорошая позиция. Давайте мы же все-таки испробуем ее. Так ли она хороша, как он говорит Я ему, ребята, вполне верю Он Ну, видите Тут все такими С дональцевскими пистолетами И Штайр здесь выглядит, конечно Самым лучшим образом Тем более Штайр На трак-бабах не рассчитан Ну, видите? Mm, бля. меня все-таки дожру эту вонючую конфету. нормально вообще. Хорошо. Скоро, возможно, в игру зайдет еще один чувачок. Оп, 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 оп откуда? Куда? Медик. Ой, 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 ой. Блин, ну, коль ты, конечно, код, вот, который вели с обновлением. Он это дигл. Ой, дигл, штай я просто... раздирает. <звы> Ладно, ну их нафиг. Побегу я вдруг. Так. Да я. я! вылетел. Стоп. Не бывают периодически такие вылеты. Ой, дигл, дигл, Кольт остался. Диголь, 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 стой, стой, стой. Опа, еще один. Второй, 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 второй. Ну это только поддержка. Уходи, там их двое. Опа, Мощный чувак. Так. По банке. Уй, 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 есть. Еще один. Попался на штае. Почему я штык? Нормально. Хорошо со штыка. Ха, ха, ха. Я на втором месте. Хорошо со штыка. Да, хорошо для тебя. Почему это было? Я много у меня на своем втором аккаунте, у меня там носок прокачан то что там я вообще... Опа, босс. Вас... Нахуй. Ой, Это девушка. девушка? Это Дигл? Я увидел из Дигла. Помогай людям. Сканирование завершено. Ну. Предупреждение. Опа. Да. А также вы должны идти нахуй. Не матерись. Это не клич. Это... помоги уже не. Ты тут. Ты ч? О, подожди. Давай, давай, Опа, торвали. Ой! Я не другу. Ребята, я хочу жить. А тата по мне стрелять нельзя. Иначе Эльза вас покарает. Если, конечно, зайдет. Он сюда не зайдет. Мы же на новичках. Не понял, так то так то Эй, ножки. Скорокошки. Нормально. Да. Сейчас ну, вот, дорогие друзья, со, со Штайр, вот здесь прямо нормально можно побегать. Как вы видите, на ангаре. Ангар все-таки еще остался топовый. ай яй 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 Ангар так и остался топовый. Подсади... Картой. Подсади, помоги человеку. Ну его Тебе дадут очки. А там достижка. Нихуя. Я теперь буду в это же место бегать, потому что здесь уж больно мне понравилось. Нормально. Ладно, 8 патронов намного не хватит. нормально. У меня сейчас полный хп, полная броня. То есть я здесь в значительном райском месте. Ой -ой, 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 Ой -ой Сейчас мне броню поснесли. Ладно. Ух ты, говно тупое! Я тебе сейчас! Да почему только поддержка? Слушай, ты, дигльщик. Эй, эй, гуляй! О, молодец. <сёк> Опа! Видели? Вот иногда стрелять на бум бывает крайне полезно. Что я вот сейчас не видел я не думал, что там даже кто-то есть. Стрелял чисто на бум, кто пробежит. И, как видите, бум иногда полезен. 20 патронов. Ну, я думаю, мне штурмовичок даст. Добрый штурмовичок. В принципе, вот инженеры на пистолетах самое лучшее играть. Я, наверное, сейчас поберегу патроны. Оп, оп, оп. Давай, Кир. О, Кир. Пацан с ником Кир. Только у него не 64. Да. Тихо, тихо, тихо. Тих. Чувак, я тебя жду. Мама родная! Ах ты говнюк! О, поймал! О, мне патрончики дали! Азаза! Я теперь еще долго буду жить, у меня уже 15-10. Там кто-то кого-то убил. ладно, ждем. На втором не хватило. Ну, все-таки они меня убили. 16. Неплохо на дно. Так. Залазим и... Ребята, ребята, я такого не ожидал. Сборище говнюков. А? Прям вышло. Ну что ж, дорогие друзья, я сыграл достаточно хорошо. На этом мое видео кончается. Всем пока.